Здравствуйте всем! Сделаем сборку на одном из самых топовых процессоров. Вот таком 5950X. Возьмем версию Box для тестовой сборки. Значит, Так. 570 возьмем. Так. Скорее всего его. Корпус ради интереса тоже возьмем максимальный. Пишите в целом, что думаете по поводу вот такого плана сборок. Так, здесь у нас 3090 по супер прайсу, да? Оперативку посмотрим. Так. 3600 вот такая будет, да? Значит, SSD. M2 не будем ставить в эту сборку. Блок питания. На 1,5 киловатта, да? Серьезный такой, солидный. Так. И такой вариантик. Вот такой прайс получился в этой сборке. Пишите в целом, что думаете по данной именно сборке, по данному вопросу. Если понравилось это видео, возможно, чем-то помогло, рекомендуется поставить лайк и подписаться на канал. Спасибо за просмотр. До свидания.